Время стирочки. Так, раз, два, три, 40 у нас. Эй, а что случилось? Ой, сломалось. Не работает. Ну что, давай спросим у нейросети. Как починить стиральную машину? Нейросеть знает все. Это вот самый последний интеллект. Он сейчас все скажет, как починить. И я сразу починю ее сам. Почитаю и починю. Что там чинить-то? В зависимости от проблемы стиральная машина может потребовать различных решений для ее исправления. Некоторые из самых распространенных проблем включают: не запускается, если стиральная машина не запускается. Вызвать специалиста! Нейросеть мне говорит, что надо вызвать специалиста. А как его вызвать, если я не знаю сербского? Не засраны ли водяные фильтры? Тоже важно. Всем привет, дорогие друзья, Игорь, канал Алена Ар-Влог, и в этом видео, как вы догадались, мы поговорим про то, как не пропасть в Черногории, если у вас что-то сломалось. Про услуги. Это очень важная тема, потому что даже на себе я столкнулся уже с бытовой проблемой одной, которую я самостоятельно, естественно, решить не мог. И я знаю, и многие этим вопросом периодически задаются: как что-нибудь починить? У вас сломалась стиральная машинка, кондей, у вас отвалился, не знаю, там сантехническая какая-то проблема, холодильник, куча всяких вот таких вот моментов. Я уже не говорю про то, что надо там что-то просверлить в стенках, где-то окна поменять и так далее. В стране, в которой не развито так, как вот мы привыкли, когда у нас есть и службы быта, и куча всяких фирм, и самое главное, оно все на том языке, на котором мы привыкли разговаривать, там на белорусской мове, на украинской, на русском, мы найдем общий язык, потому что мы знаем этот язык, а здесь немножко надо учить. Не все из нас, к сожалению, быстро осваивают сербский. Конечно же, если вы уже выучили сербский, наверное, у вас проблем практически нету. А в ситуации, когда не очень хочется русскоязычных. Но есть одна хорошая новость в этом плане, потому что приехало нас в Черногорию очень-очень много. И это все разные специалисты. И что нету, естественно, здесь таких вот сайтов, которые, вот как там на онлайнере, допустим, в Беларуси, специалисты, ты оставляешь заявку, у тебя там 100-500 тысяч человек сразу же предлагает разные цены, разную скорость. Ты там можешь выбирать и переговариваться со всеми. Здесь такого нету. Но есть Telegram. В моем случае, как я действовал? Я просто-напросто написал вопрос в группу и получил кучу всяких предложений. Но кто не знает, и кто этого не знает, я вам сейчас это все покажу. Здесь есть поиск и куча каналов, групп, там, посвященных разным тематикам. Но нас сейчас именно в этом видео интересуют услуги. Как найти человека, который спасет в бытовом вопросе? Специалиста. Вот. И, собственно, да, вот специалисты Черногории, видите, 8996 мемберов уже солидно, да. И здесь, конечно же, не сильно удобно кто-нибудь найти, так как здесь бесконечная лента этих предложений. Вот видите, я не захожу, у меня уже по 500 непрочитанных. Но поиск здесь есть. Вот нажимаете поиск, и если вам нужен, я не знаю, кто там, ремонт кондиционера. Опа! И видите, сколько объявлений на эту тему здесь предлагается. Это все специалисты, с которыми можно, напоминаю, на русском языке договориться. Мастера предлагают, но еще и спрашивают. Поэтому здесь вам советую, наверное, объявление, если уже что-то искали здесь, то удаляйте, чтобы там не сбивать других. По моей истории я именно таким вот образом и нашел себе мастера. Я в комментариях напишу его никнейм, контакты, которые он мне посоветовал, не в комментариях, в описании под видео напишу, потому что человек без всяких вопросов приехал, посмотрел, все очень-очень быстро, вежливо, качественно. А вас попрошу, друзья, обязательно пишите в комментариях. Наши ж видео, которые мы смотрим и делаем на канале Алена Ар, они не только развлекательные, но еще и полезные. Поэтому ваш комментарий с информацией про мастера, про какую-то услугу будет обязательно полезен кому-нибудь. Но я, кстати, хочу еще вам сказать, что пока я общался, я ж не с одним человеком общался, а с несколькими. И, например, сюда, вот к этому специалисту, я вам не рекомендую обращаться. В процессе коммуникации было сразу же понятно, что человек пытается обмануть, а потом, когда не получилось, почему-то начинает грубить и так далее. Поэтому если, я не знаю, может, кому-то вы уже обращались вот по этому никнейму, и у вас было все хорошо, замечательно. Но я подозреваю, что могло бы быть дешевле, даже как минимум дешевле, на те виды работ, которые они делают. Конечно же, в основном здесь заполнено все риэлторами, риэлтинг
Риэлтинг. Сдача в аренду, в покупку, ну, приносит определенный доход, и многие, кто разбираются, начинают сами уже искать клиентов и делать, становиться партнерами. Вот. Ну и вот видите, листаем, здесь смотрим, ну, стилисты, парикмахеры с выездом на дом. И причем вы поймите, что те парикмахеры и стилисты, которые здесь, ну что вы поймите, вы это все знаете, что все ребята, которые сюда приехали, за плечами имеют далеко не 1 год профессионального опыта. Вот кто-то уже со своими бизнесом уже побывал здесь, вот начинает где-то с нуля, где-то просто, ну, потому что надо что-то делать. И знаете, вот такие вот огромное количество людей, которые есть, просто-напросто фактически говорит про то, что спустя год Черногория изменится, и все люди, которые приехали, появятся нужные сервисы, и будет гораздо-гораздо проще. То есть, ну, мы через год уже будем жить немножко в более такой развитой стране, чем это сейчас. Огромное количество людей. Вот, например, ну, сервисы разные стартуют. Под сервисами я имею в виду что-то онлайн, что можно, не выходя из дома, взять, посмотреть, поучаствовать, заджойниться, найти что-то полезное. Вот как вот в одном из чатов ребята рекламируют сервис по передержке. Да? Оказание многосторонней посильной помощи, удостовериться, что животное целое, ему не грозит опасность, покормить, оказать ветеринарную помощь, взять на передержку или удомить. Ну, то есть люди переживают за домашних животных, которые на улице по тем или иным причинам оказались, да, и помогают. Естественно, помощь всех нужна. Это один из сервисов, который вот запускается. Давайте еще поищем. Официально сколько уже стартапов где-то себя светят, которые, ну, уже с инвестициями и видят, ну, какую-то перспективу. То есть здесь и от обнаружения пожаров до электронного документооборота, то, что нам всем очень нужно, чтобы было проще. Вот, то есть все развивается, все будет. И вот в телеграм-каналах на данный момент времени можно найти кучу чего-то полезного для себя и решить какой-то бытовой вопрос. Так, ну снова возвращаемся к специалистам Черногории. Ну, в общем, как вы понимаете, да, здесь не только можно найти услуги, но еще и, соответственно, и предоставить. Ну, это как в любом чате. Ну, может немножко, конечно, пописать и в ленте, потому что я уверен, что профессиональные, ну, из разных сфер профессионалы нас смотрят, и поэтому, ну, нам будет интересно. Возможно, в будущем по каким-то услугам я обращусь именно к вам. Напишите, чем занимаетесь, а в будущем будет видно. Но пока что это все бесплатно, потому что ко мне уже начинает приходить очень-очень много запросов на рекламу, и я уже начинаю формировать цены, стоимость. Поэтому на данный момент времени все, что напишите, все это будет подсвечиваться, так или иначе буду рекомендовать нашим подписчикам вас. То, чем занимаетесь, ну и, соответственно, кого рекомендуете и кого не рекомендуете. Если был опыт плохой в коммуникации, в предоставлении услуги, обязательно это напишите. Ну, то есть я понимаю, что мы все стараемся, но некоторые стараются иногда меньше, не думают про репутацию и косячат. Вот как я с примером, да, вот. Ну и в моем случае положительный отзыв вот об этом мастере Степан Петренко. В чате он есть. Если у вас проблемы, как вот он здесь вот описывает, связанные с этим, с ремонтом бытовой техники, с мелким ремонтом в доме, ну, конечно же, не один, там ребят группа, так что можете писать, спрашивать контакты, ну, его, либо его коллег по цеху, и они быстро приедут и все сделают. Проверил на себе. Вот так. Ну вот, друзья, многие, может, тоже скажут, что можно пользоваться и Фейсбуком, еще какими-то сервисами. Кто-то уже научился на сербско-русском находить общий язык именно непосредственно с черногорцами. Это круто, это следующий этап всех, кто здесь остался. То есть, ну, сначала помогаем друг другу в большей степени, потому что все-таки языковые ограничения есть. Ну, а дальше мы все распространяемся и делаем страну лучше. И делаем это вместе. Спасибо вам огромное, друзья, за просмотр. Я надеюсь, вы подписались на наш лайфстайл-канал, который не просто про развлечения, но еще про что-то полезное. От меня всем тем, кто с нами, сердечко.